Бога не будешь молиться, то Бог тебя спасет. Понял. Ну, это да. Вот так, кому, как Бога за пазухой. Ну, да. Что ты скажешь? подписчики. Давай, что? давай. Скажи. Сейчас подожди, сейчас подписчики напишут что-то. Подожди. <laughs> Убійте, так, Наташа, ну-ка, скажи совет для молодежи, что как им двигаться вообще по житу. Ребята, не будьте дураками. По-перше. Чтобы я була как ванга, чтобы могла на нюх, на чувство, на все, на ощупь. Я сразу заранее вас предупредила. Хуйня дребезна. Давай только без мата, давай так, корректно, без мата. молодежь, девки, если вы хотите письки, хуиски, хотите, хотите, секса, предохраняйтесь. И не забывайтесь. Не перебивай, будь ласка. Добре. Предохраняйтесь, Передохраняйте, зато молодость ваша будет вас охранять. И самое главное, молодые, мои озорные, о чем мне будет уже скоро 46, а я баба ягодка. Как 25, как 30. Mm. И я вам хочу сказать, мало Да не, мне кажется, тебе 19. Ну, там до 20, где до 20. 50, молодые. Совет вам. Первое, есть пословица. Тремать вот так. Второе, на высоте. Третье, все вот так, чики-пики-мики-фики. Четвертое, себя не запускать. Пятое. Не будете себя тримати в уме, в руках, в ногах, в голове. Бог вам враг. Я вам скажу, как лучше. Спрашивают, когда легенда на стрим. Что ты скажешь? Ну, время покажет. Оксана сейчас покажем. Сейчас Оксана придет. Они там с Пугачевым. Сейчас. Два животных пишут. Ну, прикинь, что пишут за нас. Что ты скажешь про дом Гоана? А что за тема? Что я полна горечь? Пишут, диван такой классный, хочу себе. Ты это эксклюзив. А да я скажу. Диван. А за диван такого ты хуй купишь. О. Это как легенда. Конечно. Это как машина победа. Где ты ее купишь? Или... Потому. Потому что завтрака мебель от дивана, а тумбочки и выше, и ниже не тримаються, А колишньо, да. Все переживает. Правильно. Правильно. Питание есть, а. У вопросов, у вопросов питаний нема. Слушай, говорят, что Наташа Жаба уехала на Европу, ні? Не знаю. Говоря. Я на канале ничего не буду говорить, потому что это ну его баня это все, блядь. Доверяй и проверяй, хоть слово, хоть ляпни, хоть тяпни, хоть скажи, хоть намекни, грубо говоря. Дима! Пишет, что диван откупит, за сколько продаешь. Да, не нет. продается, он бесценный. Вы знаете, я, как говорится, антиквариат. Ну да. Не, ну какую за десятку взрослых, думаю, продал, вообще, не. Думаю, я бы договорился, как посредник. Бы закрыто 10к взрослых. Блин. Ладно, Дима, я... идите сюда с Оксанычем, чтобы пару слов буквочком сказать. Пишут, что Оксаныч умер. Покажите Оксаныча. Пишут, что за жаба. Ну, жаба это так, Наташа называет. Там по-домашнему. Я не буду говорить на то самое, потому что я знаю, я чувствую внутренне. Я не знаю, я вот в последнее время... Я знаю, я, я сразу чувствую, как они начали бахкать и махкать, литейные туди, э, подпалили, вот, я сразу чувствую, что оно будет, вот, я... Тебе... Пишут, что за конфеты, за конфеты этот, э, диван, хотят тебе за конфеты диван поменять. Ну, давай-ка килограмм шесть конфет хороших, дорогих. Что, ты диван на конфеты поменяешь? На шесть килограмм? Дорогие, хороших, которые я люблю. А хуйню я не купила. Так что? А так что? А конфеты с дивана не ванынямаш, ты хочешь? Короче, 6 килограмм конфет, одится. Хороших, дорогих. Дорогих, Отойди, бабушки а такие. А не ромашки, блядь, блядь крылья с шоколадом. А что ромашки плохие? Я ромашки вообще я не ем. Просто обращаю. сладкое не ем уже три с половиной года, уже почти 4 года вообще, то есть. Ну когда-то ромашки, что нормальные были? Не, Бабуси не, не каски били. были нормальные. Я люблю, я люблю, красный мак, я люблю лещину, я люблю труфеля, э, я люблю птичье молоко, я люблю вообще в коробках таких хороших конфет, под шампусик хороший. Дима! Хотя, чтобы Оксана человек горят, он умер. Чтобы да. увидеть. Вы уже освободились? Да, конечно. Оксана, скажи пару слов, говорят, что ты умер. Подожди, сейчас, Дима. Э, Смотри, короче. Напротив э, ожив. Да? Я сейчас видел. Оксана, жар, что ты умер. Скажи, что да, ты. А ну возьми 10 раз от пола, то покажи, что ты ну, достойный. достойно. Десять ну, 10 на в натуре, что ты на Ну, 8. Сколько сможешь? Ну, как не сможешь? Давай. Ну, что, я говорю, Оксана, тигр, говорю, чухает тебя так, что вы же гоните или что? А ну, раз. Четыре, пять, шесть, семь. 8. Все хорошо, Оксана, не надо. Во в натуре сейчас сердечко прихватит, скажет, да, что я тебя вработал. Все, видите, а вы Добой говорите, здоровый. вы не чудите. Вы забирайте, ну там вот это что. С здоровый слава вы... Да. Хорошего вечера, как ты там желаешь? Вот это помнишь? Всем хорошего вечера. Всем или как хорошего ты? вечера, всем удачи, здоровья, всех люблю. Всех хорошо. Вот, видите? Спрашивают, или кота продаешь? А не, кота не кота не. Нет, кота нет. Цээ Короче, мана... кошка не продает. Нет, нет, нет. Это Пантер... мне такая женщина подарила, которую я уважаю. Я казаю в Германии. Я таких людей уважаю. Нет, я...